Татьяна Юрьевна, учащиеся нашей школы поддержали всероссийскую акцию «Эстафету. Дорога. Символ жизни». А что вы можете для этого сделать? Ну, я считаю, что, во-первых, каждый человек, он должен сделать сам для себя этот выбор. То есть он должен сам соблюдать все правила дорожного движения. И я вот лично, когда мы начали заниматься работой по предупреждению детского дорожно-транспортного травматизма, дала для себя такой зарок, что я буду всегда соблюдать правила. Ездить по правилам, ходить по правилам как пешеход, пропускать других участников дорожного движения. И мне кажется, что мы своим примером, в частности я своим примером, могу и других людей сподвигнуть на то, чтобы они делали так же. Вот, например, если я иду по улице и свободный пешеходный переход, а горит красный свет, я обязательно остановлюсь и встаю на этом пешеходном переходе. Когда подходит другой человек, он смотрит на красный свет, иногда с недоумением на меня, но видя, что я не двигаюсь, он тоже останавливается около меня. И я считаю, что это очень важно, что вот так каждый человек своим примером может другим людям показать, как надо действовать. Это я говорю, если мы говорим, что я как человек. Но я, конечно же, еще и руководитель образовательного учреждения. У меня в подчинении 2678 детей. Эти дети разного возраста. И мне кажется, что в моих силах организовать для них занятия, соизмеримые с их возрастом, дошкольникам, на их детских площадках, сделать игровые автогородки передвижные, где они могут исполнять различные ролевые игры, исполняя роли как автомобилистов, так и пешеходов, или изображать различные транспортные средства. Таким образом, они будут учиться правилам дорожного движения. Но учащиеся младшей школы, конечно, уже более зрелые, и они могут участвовать и в безопасном колесе, и так в различных акциях. Но вы, наверное, наша гордость, отряд ЮИТ. Я думаю, что вам принадлежит роль и других обучать, и проводить вот такие волонтерские движения, различные акции. Ну и, конечно, волонтеры, наши выпускники, они могут уже издавать на правила дорожного движения, хотя бы пока в тестовом режиме в компьютерном классе, но и также принимать участие в акциях. Я считаю, что моя задача организовать весь этот процесс, помогать преподавателям и по возможности закупать необходимое для этой работы оборудование. И, конечно же, участвовать в акциях. Я поддерживаю вашу акцию и также хочу в ней поучаствовать. Мне кажется, что «Дорога. Символ жизни» очень хорошее название. И действительно, дорога, как идущая вдаль к солнцу линия, она должна вести к прекрасному, к светлому и прежде всего к жизни, а не к какому-то дорожно-транспортному происшествию. Татьяна Юрьевна, оставьте свое пожелание.